Друзья, всем привет! Вы на канале Friend Fishing, с вами Миша и Ярослав. Сегодня мы решили сходить на микроречку, половить на мормышку. Когда мы пришли, мы увидели вот такую вот ситуацию, то что воды очень много из-за дождей, и вода очень мутная. Сейчас пойдем ниже по течению, посмотрим, что там. Попробуем, может, на москварике половить. Ну все, пошлите. У Ярослава клюнуло какое-то чудище, мы на москварике ловим. Сейчас выводи его сюда, я буду принимать тогда. Сейчас будем посмотрим, что это за чудо-рыба. Как думаешь, кто? Сюда. Крупный? Зачетный. Иди сюда ближе. Подожди, у меня леска тут вообще тонкая, я не могу его форсировать. Вон, смотри, что творит. Тут очень сильно вода поднялась, метра на 3-4. Раньше вода стояла... Даже не знаю, какой уровень сделать. Ну, короче, вот, видите, вон тот угол. Мы там ходили спокойно в сапогах. Даже можно было без сапог ходить. А сейчас вода такая огромная, то что это вообще невозможно ходить. Все, сюда, по-моему, пошел, да? Я знаю, какая 005. Или вот сюда вот, выводи. Я дольше, чем с тем карасем уже. Я не представляю, что там за монстр. Может, окунь какой-нибудь, грамм на 600. Да не, на 600 он бы уже сдал. Щука бы откусила, да? Хотя бы увидеть, кто это. О, видал? Вот это хвостяра. Офигеть. Вон он. Вон. Он потихоньку сдается. Вон. Возьмите. Я его западлю. Где он? Куда он? Вон, под берегом. Вот он. Красавец. Под берегом? Нет, все, он отошел. Я просто не вижу. А там крючок 14. Где? Сам маленький. А ты его мог забагрить? Вон он. Вон он. Да, жерех. Нет, здорово. Вот один мужик, блин, больше посудил, ничего не поймал. Здесь сразу пришел, блин, сразу. Да мы уж с самого утра ходим тут, от самой колонии. Он пошел прям под вашу. Выпошел, да? Блин, а у меня, наверное, нет ничего подцепить. Я поэтому говорю, у меня сейчас мама приедет. Дальше. Как это? На что клюет, а как клюет? На что? На мормышку. Нормально? Да. Сейчас вытащим пока. Так, здесь были спиннингисты, вон уже вас-то открыли. Слили полчаса, ничего не поймал. Да? Да. Вот ребята пришли, сразу поймали. Ну. Ребята в интернет залезли, поглядели. Все, мормышечку, мотылек или аквариум, все, и пошел. Приманка самодельная, и мормышка тоже самодельная. Ну, молодцы. И Ну, сами... льем. А? Льем сами. Молодцы, вот я о чем говорю, молодцы, да. На продажу. Сутки, здесь самое основное не сидеть дома, дома сидеть нахуй, это, интернет там, а это уже радость. Вот, ну что надо это. Ух, Не говорит, что они сюда едут. вот, рыбалку начал. Остановился, я когда вот он,
Так там Там слава. А здесь труба тоже. Труба она вон там вроде. И вот она. Он за трубу залез и канал. Подначил, да? Я как окуня делал, ловил. Он мне там взял. Какие годы еще? Ну, где ты его взял, туда и пошел. Че, он в глубину пошел? В глубину пошел, да? Или как? Где он дверь вышли? Да, да, я снимаю. Вот он уже вот сейчас. Хватай его. Стой, подожди. Сейчас. Подожди. Пусть дальше. Пусть сам идет. Молодец. Да. Да. Вот такой уже попал. Смотри, вот зеркало. Заглотил жестко. Сейчас давай экстрактор, сейчас покажу, что тут за приманка. Пойдем. Снимай. Угу. Такая вот. Ну, под 2 килограмма примерно. Поймал на Кощей 696. С тестом на 2,1 грамм. Мормышка одноухая. Сейчас, стой. Или ты пониже сядь. А лески все. Пришел капец, она уже крутиться начала. Сейчас достанем приманку. Я его взял. Давай. Сейчас я вам покажу. Стой. Тихо. Такая вот чипси уже, можно сказать, без хвоста. И одноухая мормышка. Ну все, сейчас сфотографируемся и отпустим. Подарила нам кучу эмоций. Сейчас отпустим, и она может в следующий раз опять клюнет.
часом очухается и поплывет. Устал, сильно борьба была. Минут 20, если не больше. Как она чухается. Все, поплыл. О, небольшой бережок. Такой вот бережок попался, на ту же приманку с тем же грузилом. Успею заснять момент поклевки. Но вот он попался. Такой вот бережок попался. Маленький. Сейчас мы его отпустим. Ну все, поплыл он. Нет, мы потом пойдем на мою третью, да? Стой, подожди. Давай, тащи. Тоже что-то хорошее. Бершик. И сошел вон если видно. Вот так вот между сразу ловит и отпускает. Делайте все так. Ну вот подошла наша рыбалка к концу, мы уже идем домой. В этой рыбалке нам очень повезло поймать жереха хорошего, он был около 2 килограмм. Поймал я его на кощей, на мормышку 0,5 грамм, плюс типси кислотного цвета. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч.